День сегодня неудачный. Встала Настя очень мрачной. Настя дуется, ворчит. И на бабушку кричит. Есть яичницу не буду. И не буду мыть посуду. И спасибо не скажу. На диване полежу. Бросала все игрушки и уселась на подушке. Телевизор засветился, на экране появился вдруг какой-то старичок. Спрыгнул на пол, поклонился, взял откуда-то сачок. Ух, захватывает дух. А потом на землю бух! Ой, как страшно Насте стало! И куда же я попала? Все вокруг совсем чужое. Гном седою бородою говорит. Привет, привет! Жду тебя уж много лет. Раньше ты бы не пришла. Хорошо себя вела. Уходить пора уж мне. До свидания. Ты живи теперь в стране грубияний. Это что там за урод? Вон еще один идет. Глазки маленькие, злые. Признавайтесь, кто такие? Грубияны нас зовут. Мы живем все время тут. В нашей сказочной стране люди счастливы вполне. Здесь не надо добрым быть. И спасибо говорить. Можно топать и плеваться. Даже младших можно бить. И тебя такой пустяк. Поколотим просто так. Ну уж нет, сказала Настя. Постараюсь не пропасть. Жить невежей не смогу. Захочу и убегу. Что за глупая страна? Очень странная она. Фонари разбиты, продавцы сердиты, лужи грязные текут, и деревья не растут. Вон какая-то гражданка. Поскользнулась прямо в грязь. Эй, гражданка-грубиянка, помогу вам не упасть. Осторожней, лужи здесь. А в ответ... Ко мне не лезь, эй, противная девчонка. Отойди-ка ты в сторонку. Какой тетенькой не стыдно. Очень девочке обидно. Вот малыш стоит, ревет. Настя к мальчику идет. Что случилось? Вини меня, провожу тебя домой. А ребенок повернулся. Хитро очень улыбнулся. Изо всех ребячих сил в Настю камнем запустил. Ай, какой ты хулиган, настоящий грубиян. Вон автобус дребезжит и народ к нему бежит. Кричат и ударит норовят. Сейчас никто не выступает. Мусор мимо урн бросают. Светофоров нет совсем. И ругаться можно всем. Вот теперь я поняла. Плохо я себя вела. Потому что стала тоже. Очень ты на них похожа. Не хочу быть больше грубой. Мне другое по плечу.
чтобы люди улыбались. Быть хорошими старались. Буду добр с ними я. Вот секрет какой, друзья. Вдруг, как в сказке, все смешалось, закружилось, вдаль помчалось. Все кругом перемешалось, Настя дома очутилась. Чудо, вот так сон. Лучше всякой сказки он. Я, конечно же, усну. Приключения хоть куда. А за окном мелькнула двухседая борода.